Что будет делать Диггер? Раньше это делал всегда я. Дегенерат ебучий, вот пока ты это делал, дебил, ебаная сука, блядь, так все и происходило. Вы чё, дебилы? Ходят опять меня убили. Вы чё, ёбка, вы чё, дебилы? Ты чё, блядь, вы чё, ёбка, ёбаный рот, это вот казино. Пока ты делал, лучше козёл происходило. Так, сука, всё. Раньше это делал всегда я. Блять, вы что, действительно идиоты, что ли, а? Ёбаный ваш рот. Випи? Вы охуеете? Дебилы? Ты чё? Блять, вы чё? Ёбка, вы чё? Дебилы? Ты чё? Блять, вы чё? Ёбка, ёбаный рот этого казино, блядь. Ты кто такой, сука, чтобы это сделать? Вы всегда это делаете. Ты чё, бредишь, что ли? Ёбаный твой рот, а? Так вот и раз. Ты чё, бредишь, сука? Успокойся. Вот посмотри, как они разложены. Блядь, дегенеративное хуйло, ты бредишь, что ли? Ты чё, бредишь, блядь? Как в казино карты могут быть по-другому разложены? Ты чё, дурак, блядь? Смотри, если я разложу вот так.